Друзья, представляем вам описание знаков зодиака, иллюстрированные смешными картинками, на которых изображены веселые бабки, которые олицетворяют тот или иной знак зодиака. Получилось весело и правдиво. Овен. Цвета Овна – нежно-желтый и зеленый. Камень – алмаз, металл – золото. Основные черты. Рождены для побед. Очень активны и общительны. Чистолюбие, самоуверенность, неустрашимость. Сначала делают, потом думают. Импульсивность. Чувства затмевают разум. Страстность. Своенравность. Не терпят ни малейшего возражения. Авантюризм. В них всего чересчур, через край. Телец. Цвет тельца – желто-зеленый. Камень – бирюза и сапфир. Металл – медь. Основные черты. Практичные. Реалисты, прагматики, пессимисты. Любят и уважают богатство, но прижимисты, бережливы. Большая тяга к развлечениям и чувственным удовольствиям. Люди семейные, собственники, хорошие родители, трудолюбивы, упрямы, сильный дух противоречия. У них отсутствует комплекс неполноценности. В глубине души они считают себя пупом земли. Близнецы. Цвета близнецов – фиолетовый, серый, ярко-желтый. Камень – хризопраз, гранат, агат. Металл – золото и серебро. Основные черты. Обожают собирать сплетни и информацию. Все знают обо всем и бывают везде. Неуловимые, остроумные, живые, общительные, красноречивые. С ними не соскучишься. Жаждут всем нравиться. Находчивые, легко приспосабливаются. Неврастенники с идеями. Они как нервный комок. Двойственность. Рак. Цвета рака. Белый и голубой. Камень. Рубин. Изумруд. Лунный камень. Металл. Серебро. Основные черты. Романтичные, сердечные, любят детей, животных, сильно развито чувство долга, закомплексованные, мнительные, склонны к самопожертвованию. Героиня или истеричка, сентиментальны и консервативны, домоседы, собственники, очень ревнивы, чувственны, очень ранимы и очень обидчивы, богатая фантазия и хорошая интуиция. Лев. Цвета льва – пурпурный, алый, черный, золотой, оранжевый. Камень – топаз, хризолит, рубин, оникс, алмаз, металл – золото. Основные черты – смелость и щедрость, властность и зазнайство. Любят руководить, напористые, тщеславные и эгоцентричные. Престиж для них – все. Прирожденные лидеры, благородство и чистосердечность, прямолинейность. Яркие и энергичные, обладают яркой харизмой, обожают лезть, любят быть в центре внимания. Дева. Цвета девы – белый, голубой, фиолетовый, зеленый. Камень – сердолик, желтый сапфир, агат, яшма, малахит, топаз, мрамор. Металл – олово. Основные черты – сдержанность. Педантичность, аналитический ум, критиканство, внимательность к мелочам, рационализм, практицизм, прилежность и старательность, требовательность, расчетливость и здравый смысл. Весы. Цвета весов. Темно-голубой, зеленый, цвет морской волны, пастельные тона. Камень, опал, коралл, алмаз, сапфир, берилл, хрусталь, хризолит, лунный камень, зеленая яшма, циркон. Металл – бронза. Основные черты – нерешительны, миролюбивы, уступчивы, избегают конфликтов, дипломатичны, угодливы, не любят одиночество, идеалисты и романтики, обязательность, любовь к искусству, легкомыслие, нетерпеливы. Скорпион. Цвета скорпиона – гранатовый, темно-красный, малиновый, желтый. Камень – аквамарин, карбункул, берилл. Лунный камень, топаз, малахит. Металл, железо, сталь. Основные черты. Скрытность, склонность впадать в крайности. Все или ничего. Страстность, саморазрушение. Тяга к мистике. Разрушитель табу, собственничество. Магнетизм, притягательность. Упорство, самоуверенность. Стрелец. Цвета стрельца. Синий, голубой, фиолетовый, багровый. Камень, топаз, аметист,
кризалит, бирюза, опал, сапфир, агат, изумруд. Металл – цинк. Основные черты – прямолинейность, открытость, справедливость, агрессивные оптимисты, дух искания, отсутствие чувства меры, вспыльчивость, склонность впадать в крайности, импульсивность, всегда в движении, экспансивность. Козерог. Цвета козерога – темно-зеленый, черный, синий, пепельно-серый, бледно-желтый – все темные тона. Камень – рубин, оникс, гранат, лунный камень, лазурит. Металл – свинец. Основные черты – честолюбие, прагматизм, осторожность, амбициозность, целеустремленность, сдержанность, скрытность, самостоятельность, критичность. Для них очень важны материальное благополучие и статус. Карьеристы – дисциплинированность, благоразумие, ответственность, консерватизм. Водолеи. Цвета водолея – синий, белый. Камень – гранат, циркон, лазурит, опал, аметист. Металл – серебро и платина. Основные черты – независимость, оригинальность, альтруисты, идеалисты, идейные борцы, общительность, свободолюбие, экстравагантность, любят шокировать публику, широкий кругозор, интеллектуальность, ненавидят рутину. Рыбы. Цвета рыб – морской зелени, синий, лиловый, цвет морской волны, стальной. Камень – коралл и жемчуг. Металл – серебро. Основные черты – мечтательность, богатое воображение, обаятельные, романтичные, идеалисты, творческие, артистические натуры. Плывут по течению, безвольные, нерешительные, пассивные, склонны к самокопанию и рефлексии, фаталисты, хорошая интуиция и сверхчувствительность. Друзья, независимо от того, верите вы в гороскопы или нет, они существуют веками. Многие поколения смотрели на звезды и движение планет, чтобы улучшить различные аспекты своей жизни. Вы многое можете узнать из своего гороскопа, сформировать свою точку зрения и улучшить свою жизнь. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и не пропускайте новых выпусков. Не забывайте нажимать на колокольчик и писать в комментариях. Мы вас любим. До новых встреч. Благодарим за просмотр.